глядел во тьме я келью, замурованную в стену и похожую на клетку с крепкой толстой решеткой. В этой келье я увидел на соломе полусгнившей две фигурки на цепи. Там сидели два ребенка. Были полуголые и дрожали в лихорадке. Тельца худенькие были, полосатые от побоев. Иногда пришлют им слуги чашку жареных бобов. Иногда хозяин псарни щедро почует их плетью. Прояви же милосердие, дай свободу тем малюткам, разорви стальные цепи, предоставь им кров и пищу, и они тебя согреют, маленьких сердец биенью, назовут тебя спасителем.